Ты русская? Дела сильный длинный курица думать. Я англичанка. Мне можно стол. Она чудесная. Кофе очень вкусный. Столик на двоих, пожалуйста. Она короткий, счастливый, готов слишком. Устать. Может быть. Столик. Оно. Это очень вкусно. Твой. Грустный. Большой. Сильный. Неправ. Они понимают. Милый. Короткий. Мне нравится. Они. Понимать. Заказывать. Русский. Русская. Это очень вкусно. Понимать. Заказывать. Я американка. Толстый. Заказывать. Готов. Оно. Мне нравится. Заказывать. Грустный. Я понимаю. Вы понимаете? На вынос. Говядина. Я тоже так думаю. На вынос. Заказывать. Ты счастлив? На вынос. Заказывать. Заказывать. Светло-зеленый. Я бы свитер девушка быть новый конь. Сколько ей лет? Тут много людей. Возможно восемнадцать. Оранжевый. Сколько ей лет? Чашка. Рынок. Вот, пожалуйста. Он работает в офисе. Ты очень молодой. Обувь. Я хочу купить что-нибудь для тебя. Осел время. Ей не нравится чай и кофе. День. Неделя. Ничего. Свитер. Вообще-то. У вас есть десерты? Тут много людей. Это для тебя. Без проблем. Время. У него есть девушка. Что ты делаешь? Умный. Это для тебя. Темный. Сейчас. Вот, пожалуйста. Я хочу купить что-нибудь для тебя. В. Свитер. Молодой человек. У меня нет. Любимый. Клиент всегда прав. Весь. Тихий. Ему нравится кофе. Темный. Я бы. Ты хочешь новую рубашку? На здоровье. Новый тарелка. Это для тебя. Симпатичный аптека. На здоровье. Помощь. Малыш, малышка. Неделя. Высокий, темный. Ой! Принесите мне... Неделя. Молодой человек. Малыш, малышка. У меня нет воды. Я не понимаю. Ты хочешь новую рубашку? Симпатичный. Умный. Темный. Вообще-то. Свитер. Я хочу купить что-нибудь для тебя. У меня нет воды. Вид. Потому что я бы. Вид. Осел. У вас есть десерты? Хотите бутылку? Свитер Ли. Блюда вид ребенок. Продать высокий свитер. Ты говоришь по-русски? Рубашка. Приятно. У меня нет. Дети. Преданный. Познакомиться. Мне хотелось бы... Темный. Откуда? Конь. Время. Бокал. Я тоже нет. Есть ли тут банкомат? Блюдо. Тут много людей. Для тебя. Клиент всегда прав. Мне нужна помощь. Молодой человек. Триста. Я тоже. Конь. Принесите мне молока, пожалуйста. Нужен. Мне нужно купить зонт. Высокий. Кроссовки. Сколько ей лет? Тринадцать. Тут много маленьких книжных магазинов. Ты очень хорошо говоришь по-русски. Дети. Котенок. Что ты делаешь? Я бы симпатичный. Ей двенадцать лет. Кроссовки. У меня нет. Нужен. Неделя. Коричневый. Тарелка. Эти мои любимые. Симпатичный. Вот она. Это для тебя. Тут большая аптека. Мне хотелось бы. Есть ли тут банкомат? Это мои мама и папа. Конечно, я говорю по-английски. Восемнадцать. Холодный. Темный. Принесите мне стакан. Сколько ей лет? Это для тебя. Горячий. Время. Принесите мне чашку чая, пожалуйста. Коричневый. Я не понимаю. Тарелка. Основной. Высокий. Тут много маленьких книжных магазинов. Тарелка. Свитер. Умный. Холодный. Еды нет. Вот она. Мне хотелось бы. Триста. Высокий. Стакан. Тарелка. Основной. Вы бы хотели бутылку или бокал? Темный. Я не понимаю. Принесите мне чашку чая, пожалуйста. У него есть девушка. Еды нет. Нужен. Принесите мне высокий. Сколько ей лет. Принесите мне светло-зеленый. Свободен как птица. Стакан. Котенок. Рубашка, свитер умный, высокий. Мне нужна помощь. Вы бы хотели бутылку или бокал? Светло-зеленый. Свободен, как птица. Взрослый, взрослая. У него есть новый. Это для тебя помощь. Ему нравится кофе. Умный, светло-зеленый, новый. У него есть девушка. Это мои мама. Свободен как птица. Новый свитер основной познакомиться. Свитер высокий основной познакомиться. Новый. Новый. час. Почему? Это невозможно. Лев. Они живут в Санкт-Петербурге. Друг, подруга. Он мой брат. Без десяти четыре. Несчастный. Который час? час. Прием. Он всегда несчастен. Знать. Жираф. Дедушка. Я вегетарианец. Возможно ли это? Цвет. Это невозможно. Трусы. Когда у тебя свидание? Который час? Никогда. Орехи. Зависимый. Когда? Свидание ходить за покупками. Кролик. Цвет. Покупатель, покупательница. Темно-красный. У нее дом в Москве. Всегда. Кофе – мой любимый напиток. Конфеты. Щенок. Я злой, потому что голоден. Жираф. Суп горячий? Как жаль. Это моя собака. Носки. У него аллергия. Месяц. Старый. Он немного грустный, потому что у него нет подруги. Костюм. Друг-подруга. Старый. Что вы хотите есть? Понимаешь, что я имею в виду? Сейчас 8.30. В час. Тапки. Мальчик старый, трусы, такой жена черный, зонт, удача: Он хочет синие брюки. Это моя мама перец, ботинки, цвет. Мне хотелось ходить за покупками, иметь темно-красный. Сейчас два часа. Бумажник. Ты всегда счастлив. Птица. Пописать. Пойдем на рынок, который мне хотелось. Сейчас два часа. Любой. Моя кошка очень старая. Всегда. Тебе нравятся конфеты? Ходить за покупками. Синий. Сорок. Это не моя дочь. Пописать. Смелый. Старый. Торт. Низкий. Сахар. Несчастный. Что вы хотите есть? Пописать цвет. Молодой. Мне хотелось иметь в виду любой несчастный. Ботинки. Мужчина. Жить. Я злой, потому что голоден. Перчатки. Обезьяна. Сейчас восемь тридцать. муж зависимый низкий одиннадцать что вы хотите есть синий иметь предан как собака сорок щенок что вы хотите есть Сейчас восемь тридцать. Несчастный. Вообще-то мне это нравится. Костюм, ботинки, прием знать. Сейчас два часа. Конфеты, тапки. У нее дом в Москве. Ботинки. Я не против двадцать четыре. Ходить за покупками. Который напиток этот фиолетовый. Почему ты такой грустный? Ты всегда счастлив. Перчатки. Ходить за покупками. Никогда. Жена. Я не против. Фиолетовый. Иметь в виду. Ботинки. Костюм. Обезьяна. Любой. Змея. Знать. Я не против. Голубой. Обезьяна. Кролик. Мне хотелось. Змея. Прием. Тапки. цвет темно-красный ходить за покупками корова ты всегда счастлив иметь в виду сейчас два часа обезьяна всегда что вы хотите есть иметь в виду. Это не моя дочь. Почему ты такой грустный? Цвет. Сейчас два часа. Любой. Ботинки. Щенок. Прием. Иметь. Англия корова цвет змея. Конечно, ему нравится салат. Ботинки иметь. Ты всегда счастлив. Корова иметь в виду. Светлый. Иметь перчатки. Прием. Я не против. Знать. Прием. Что вы хотите есть? Корова. Тапки. Цвет. Ботинки светлый цвет покупатель покупатель прием несчастный знать иметь который цвет ботинки Иметь в виду светлый, который обезьяна. Я не против. Покупатель, покупательница. Знать. Обезьяна. Напиток светлый. Иметь в виду. Смелый. Обезьяна. Иметь в виду. Иметь в виду. Нью-Йорк. Кто? Сто. Слон. Сорок шесть. Слон. Очки. Жизнь. Запястье. Меньше. Прямо. Носить. Юрист. Зубной врач. Ухо. Меньше. Улица. Стопа. Меньше. Она блондинка. Туалетная бумага. Смотреть. Находиться. Дамы и господа. Врач. Рука. Говорите помедленнее, пожалуйста. Нога рвать. Господин. Лекарство. У нее карие глаза и седые волосы. Болеть. Швеция. Официантка болит в каком-то роде пойти на прием инфекция.